Ему делали, да, обрезание или нет. Что-то мне стрёмно сказать au revoir. Вот это французский bonjour, меня зовут Евгения. И сразу к вам вопрос. Как сказать здравствуйте по-французски? Bonjour? А если мы уже с вами сегодня виделись? Давайте посмотрим видео, которое называется «Nous apprenons le français pour», и все-таки узнаем, как правильно здороваться, как правильно прощаться, потому что есть свои нюансы, казалось бы, в такой простой фразе. Поехали! Ah, bonjour le français, ou peut-être bonsoir. Ah, bonjour les français, ou peut-être bonsoir. Здравствуйте, французы, или, может быть, добрый вечер. Обратим внимание, что bonjour les français мы пишем заглавные буквы, все национальности. Partout dans le monde, vous avez la réputation d'être froid et distant. Partout dans le monde, vous avez la réputation d'être froid et distant. По всему миру у вас репутация холодных и отстраненных людей, да, дистанция, ну, то есть отстраненные. Что хочу сказать, у меня во время изучения языка почему-то не сложилось такого стереотипа. Есть стереотип то, что парижане, например, снобы, или французы все пьют как черти, что они все время курят, что они хорошие любовники. Но то, что они отстраненные, у меня как-то такого не было. Напишите в комментариях, какие у вас стереотипы о французах, о Франции, может быть, развеем их или, наоборот, подтвердим. Mais c'est juste parce que la langue française est compliquée. Mais c'est juste parce que la langue française est compliquée, но это так, потому что французский язык сложный. Dès le premier mot d'une conversation. Dès le premier mot d'une conversation. С первого слова беседы. Или разговора. Давайте запишем une conversation, разговор. Да, тут уже у меня записана такая картиночка, очень, похожа чуть на французов, наверное. Итак, смотрим скетч. Excusez-moi, madame, où puis-je trouver le beurre, s'il vous plaît? Excusez-moi, madame, où puis-je trouver le beurre, s'il vous plaît? Извините, пожалуйста, мадам, где я могу найти масло? Да, и s'il vous plaît тут как? Подскажите, пожалуйста, и обратим внимание, отключу сейчас субтитры. Attention parisienne, да, внимание, парижанка. Bonjour. Bonjour, сначала надо поздороваться вообще-то, bonjour. Pardon, bonjour. Alors, bonjour, Excusez-moi, madame, où puis-je trouver le beurre, s'il vous plaît? Je sais pas, je travaille pas ici. Je sais pas, je travaille pas ici. Я не знаю, я тут не работаю. Да, какая главное из правила, могла сразу сказать, что я тут не работаю, я не знаю. Ну и вообще-то могла бы подсказать человеку, даже если не работает, но вот так вот снобизм. Что тут интересно, je sais pas, je travaille pas ici, у нас опускается частичка ne в отрицании. То есть, если мы хотим сказать «я не знаю», в полная форма «je ne sais pas». Но в разговорной речи частичка «ne» опускается часто и просто «je sais pas», «je travaille pas». Oui, effectivement, on ne peut pas entamer une conversation sans dire bonjour. Oui, effectivement, on ne peut pas entamer une conversation sans dire bonjour. Да, действительно, не могут начать беседу, не сказав bonjour, не сказав здравствуйте. Запишем effectivement, действительно, на самом деле, effectivement. Effectivement, 1 plus 1 égale 2. 1 плюс 1 равно 2. И он сразу выдает entamer une conversation, как бы, да, начать инициировать беседу, начать приступать к on y va. Bonjour, bonsoir. Ah, bonjour, bonsoir, да, он его исправил. Et c'est vrai qu'après 18 heures, vous dites plutôt bonsoir. Et c'est vrai qu'après 18 heures, vous dites plutôt bonsoir. И да, это правда, что после 18 часов вечера вы скорее скажете bonsoir que bonjour. И это распространенная достаточно ошибка, даже меня так исправляли, просто по-русски мы все время привыкли говорить здравствуйте, да? Мы говорим добрый день, добрый вечер, но как-то реже, чем здравствуйте. Вот, и поэтому иностранцы часто на такое попадаются, а французы часто их очень исправляют, потому что очень ревнивы к своему языку. Bonsoir. Bonsoir, heureux, поясняю. Значит, вы видите человека в первый раз, вы ему говорите bonjour ou bonsoir, но когда вы видите второй раз человека, вы говорите re-bonjour или re-bonsoir. То есть приставка re обозначает повторяющееся действие, вот, и как бы такое re-bonjour, еще раз здравствуйте. Смотрим реакцию, она сейчас будет очень эмоциональная.
Avec ta coupe de cheveux de merde, estime-toi heureux que je t'adresse la parole. Avec ta coupe de cheveux de merde, estime-toi heureux que je t'adresse la parole. Второй урок, учим уже ругательство на французском, просто обожаю. Итак, сейчас я очень мягко переведу, но вы можете в комментарии написать свои варианты, какая у него стрижка. Итак, разбираем. Avec ta coupe de cheveux de merde. С твоей отвратительной стрижкой, une coupe de cheveux, стрижка. Estime-toi heureux que je t'adresse la parole. Дословно, оценивая себя счастливым, да, будь счастлив. Мы нормально перейдем, что я вообще с тобой разговариваю. Que je t'adresse la parole, что я к тебе обращаюсь. S'adresser à quelqu'un, обращаться к кому-то, la parole, речь. Давайте запишем эти слова. Premièrement, une coupe de cheveux. И он тоже une coiffure, как вариант стрижка, прическа, синоним. Так, ну, давайте вот эту. Такая моднявая, конечно. Estimer, оценивать, полагать, да. Но тут они все считают. Да, ну считать, оценивать. И s'adresser à quelqu'un, обращаться к кому-то. S'adresser à quelqu'un. Например, эту картинку. Хорошо, идем дальше. Alors, comme vous voyez, pour saluer quelqu'un en France, il faut être conscient de plein de choses. L'heure de la journée, si c'est la première fois que vous voyez la personne, le genre de relation que vous entretenez. Давайте разбираться, что же нужно знать, чтобы сказать простое bonjour на французском. Alors, comme vous voyez, pour saluer quelqu'un en France, итак, как вы видите, чтобы поздороваться с кем-нибудь во Франции, давайте saluer тоже запишем, отсюда же и пошло это salut, да, привет. Но, кстати, salut можно и сказать при прощании, как пока salut, или adieu, здороваться, или приветствовать. Il faut être conscient de plein de choses. Нужно, короче, знать очень много вещей. Être conscient вообще переводится как быть осознанным, но словарь французский Larousse нам дает такое определение, что être conscient — это savoir beaucoup de choses très précisément. То есть нужно очень много знать вещей, очень скрупулезно и очень точно. Вот так вот запишем. Être conscient de quelque chose. Да, вот такая картинка мне очень нравится. Тут как бы он должен знать много вещей, но везде эти баблы пустые. Непонятно, что он знает. Что? Наконец скажите, что нужно знать. L'heure de la journée. Какое время дня? Si c'est la première fois que vous voyez la personne, в первый раз ли вы видите человека, то есть чтобы сказать ему bonjour или rebonjour. Le genre de relation que vous entretenez. Вид отношений, которые вы поддерживаете. Entretenir, поддерживать. Да, чтобы сказать либо salut, либо bonjour, опять же. И смотрим маленький скетч на эту тему. Ok, donc, il est avant 18h. Окей, donc, il est avant 18h. Так, хорошо. Сейчас до 18 часов, то есть день. On se connaît pas très bien. On ne se connaît pas très bien. Мы не очень хорошо друг друга знаем. C'est la première fois qu'on se voit dans la journée. C'est la première fois qu'on se voit dans la journée. Это первый раз, когда мы видимся за этот день. Se voir, видеться друг с другом. Возвратный глагол. Première fois qu'on se voit dans la journée. Est-ce qu'il a déjà eu un bon jour? Est-ce qu'il est plus âgé que moi? Est-ce qu'il a déjà eu un beau journée? У него уже был хороший день, как бы игра тут слов такая, да, bonjour, avoir bonjour. Est-ce qu'il est plus âgé que moi? Он старше, чем я, да, опять же, чтобы сказать salut или bonjour, что выбрать? Est-ce qu'il est circoncis ou pas? Est-ce qu'il est circoncis ou pas? Ну, юмор такой. Ему делали, да, обрезание или нет? Être circoncis, как бы быть обрезанным. Извините, такое видео. Les cheveux roux, moi je suis brun. Il a les cheveux roux, moi je suis brun. У него рыжие волосы, а я брюнет. Le ciel est couvert. Jupiter est aligné à Vénus. Le ciel est couvert. Jupiter est aligné à Vénus. Небо затянуто облаками. Couvert. Jupiter est aligné à Vénus. Юпитер сравнялся с Венерой. Dans ce cas-là, il faut que je dise. Dans ce cas-là, il faut que je dise. Итак, в этом случае нужно, чтобы я сказал барабанная дробь. Bonjour. Le temps de réfléchir à tout ça, la personne n'est déjà plus dans la pièce. Но, к сожалению, le temps de réfléchir à tout ça, время на размышление вышло, la personne est déjà plus dans la pièce. Человек больше не в комнате. Les salutations sont très représentatives de votre relation avec la personne. Les salutations sont très représentatives de votre relation avec la personne. Приветствие очень показательное, как бы это показатель ваших отношений с человеком, да? Salutation от слова saluer. Уже брали? Surtout avec une fille. Surtout avec une fille. И прежде всего с девушкой. Но они тут так перескакивают быстренько. Bon, il faut qu'on finisse cette leçon avant qu'il fasse nuit. Bon, il faut qu'on finisse cette leçon avant qu'il fasse nuit. Итак, нужно закончить этот урок
прежде чем наступит ночь. Il fait nuit, ну тут у нас используется субжунктив, как бы ночь. Il fait jour, il fait nuit. Mais j'ai un peu le trac de dire au revoir, parce que c'est presque aussi compliqué que de dire bonjour. Mais j'ai un peu le trac de dire au revoir. Но я немного боюсь сказать au revoir. И вот здесь avoir le trac, j'ai un peu le trac. Вот это я боюсь. Это очень фамильярное выражение, даже лучше его перевести. Что-то мне стрёмно сказать au revoir. Вот, давайте запишем. Блеснем своей лексикой перед зумерками, так сказать, фамильярной. Avoir le trac. Бояться, в скобочках пишу, что это фамильярное выражение. То есть, ну, как стрематься, и все эти синонимичные можете использовать эквиваленты. И вот именно le trac, почему он нам такую картинку показывает? Потому что le trac это очень часто используется, когда говорят о каких-то выступлениях, говорят j'ai le trac de se performer, да, я боюсь выступать au public, на публике. То есть это какая-то вот именно паника, прям нервозность. Итак, все выучили avoir le trac. Presque aussi compliqué que de dire bonjour, потому что это почти так же сложно, как и сказать bonjour. Итак, что же нам скажут в итоге? Aussi compliqué que de dire bonjour. Alors, je finirai prudemment en vous souhaitant une bonne fin de soirée. Tout simplement, bonne fin de soirée. Хорошего вечера. Но до этого что он нам сказал? Alors, je finirai prudemment en vous souhaitant une. Итак, я закончу осторожно, prudemment, осторожно, пожелав вам. Souhaitant от глагола souhaiter — желать. Давайте запишем эти два словечка. Prudemment. Отсюда и происходит существительное prudence, точнее, от существительного prudence происходит prudemment, да, осторожность, prudence. Вот все эти ваши картинки на дурацком, барбарском языке, вот что это такое? Please drive carefully. Нет. Вот souhaiter une bonne nuit, например, можно пожелать, да, спокойной ночи, или je te souhaite un bon nouvel an. Я тебе желаю хорошего Нового года. Желать, пожелать. А тут у нас anniversaire, да, день рождения. И очень важное выражение в конце этого видео для нашего канала, конечно же. Alors, il faut que vous vous abonnez. Que vous vous abonnerez. Abonnez-vous, quoi. Итак, il faut que vous vous abonnez. Нужно, чтобы вы подписались на наш канал обязательно. Il faut que vous vous abonnez. Потом он говорит que vous vous abonnerez. Ну, также, то есть подписались, только futur simple, в будущем времени. Abonnez-vous, quoi. Abonnez-vous, quoi. Подпишитесь, чё вы? Quoi? Чё? Итак, что же мы сегодня узнали в плане страноведческом о французах? Во-первых, то, что они слишком любят свой язык и всех всегда исправляют, поправляют, да. Bonjour, bonsoir, мы это заметили. Но, в принципе, мне кажется, так характерно для любого народа, кто любит свой язык, да. Не звонит, а звонит и так далее. Вот наше русское вот это вот ударение. Дальше французы невероятно вежливые люди. Всегда bonjour, madame, bonsoir, monsieur, excusez-moi, mademoiselle, не знаю, s'il vous plaît, любая просьба, любое приветствие, извинение сопровождается с обращением madame, monsieur, mademoiselle и так далее. То есть вежливость и тактичность играют невероятную роль во французской культуре. Ну и давайте пробежимся по основным фразам, вообще, которые мы сегодня услышали и которые мы можем добавить. Чтобы поприветствовать человека, мы можем днем сказать bonjour, мы можем вечером сказать bonsoir, но никогда мы не можем сказать bon matin. Такого не существует во французском языке. Доброе утро, которое есть у нас, у них нет. Это всегда утром bonjour. Если мы говорим привет, мы говорим salut, да? Какому-нибудь другу, подружке, знакомому салют. Следующее, чтобы сказать прощай, пока, мы можем сказать au revoir, стандартно. Мы опять же можем сказать salut, в плане в пока. Мы можем сказать adieu. И также при прощании мы можем пожелать хорошего дня или хорошего вечера. Bonne journée et bonne soirée. Voilà. Ну и, конечно, mesdames et messieurs, оставляйте ваши комментарии, оставляйте ваши пожелания, вообще делитесь опытом изучения французского языка, который у вас был или которого у вас не было, что бы вы хотели увидеть в следующих видео. Очень важно сейчас с вами со всеми познакомиться. Но я желаю вам bonne soirée ou bonne journée. Abonnez-vous à notre chaîne YouTube et au revoir. С вами была Евгения, и это был французский.